Русская поляна – это живописное урочище в Домбае, популярное место среди туристов и альпинистов, расположенное в долине реки Домбай-Ульген. Здесь вы можете насладиться красивыми видами, исследовать горные тропы и познакомиться с местной флорой и фауной. Долина известна своими цветущими альпийскими лугами, а также многочисленными водопадами. Это одно из мест Домбая, куда можно добраться пешком и без особой физической подготовки, что делает его популярным среди туристов. Русская поляна является отправной точкой для многих пеших маршрутов, в том числе к горным озерам и ледникам. Урочище находится в самом сердце Кавказских гор.